еще. Прикольно. Еще. Идем, еще. Пришли. Давай. Идем. Все, пошли. Видите лучше? Ух ты, как они классно. В сторону. Бочком. Тихо. Ничего. Правый борт. Идем. Завершающий кадр на нас, да? Здравствуйте, как пройти в библиотеку? В 3 часа ночи, идиот! Рекой плывет твое лето, теряясь в облаках. Когда-нибудь ты вспомнишь об этом, и сердце затрепещет вновь. За полночь одна